такая погода. К нам приехала Toyota Avensis 2007 года. Чисто механическая поломка внутри коробки автомата. Отсутствие задней передачи, отсутствие второй передачи. Это говорит чисто о механических поломках внутри агрегата. Будем снимать коробочку и смотреть, что произошло с ней. Значит, прибыл отказ движения назад. По факту разбора, значит, развалилась планетарка. Вот так. Будет меняться вся в сборе абсолютно, и в корпусе, и это. Дальше задняя крышка проточила тефлонами крышку алюминиевую, также проточила барабан. То есть барабан, крышка под замену, планетарка под замену. Значит, что еще? Остальное, насос живой, удивительно, насос выжил. Есть вопросики, конечно, к этому барабану форвард, но, наверное, мы его оставим. Небольшие проточки есть от тефлона, но пусть живет, оставим. Значит, что будем делать? Замена расходников, замена, значит, планетарок, крышки, резинных поршней, ремонт гидротрансформатора, обслуживание гидроблока, фильтр масла, и все должно поехать у нас снова, все будет хорошо.